Добрый вечер. Это новости 24. Коротко о главном. В республике проходят региональные дискуссии «Единая Россия. Направление 2026». С какой целью, расскажет Индир Манкиева. Польская сборная по греко-римской борьбе проходит сборы в Ингушетии. Подробности в выпуске. Водопад впечатлений к услугам туристов. В Джейрахском районе Горной Ингушетии открылся новый туристический маршрут. Сегодня сотрудники государственных учреждений, поменяв строгий дресс-код на рабочую одежду, взялись за грабли и веники, чтобы привести в порядок подведомственные им территории. В Ингушетии прошел общереспубликанский субботник в рамках всероссийской экологической акции «Зеленая весна». К ней присоединился и глава Ингушетии Юнусбек Евкуров. Все подробности у Зелимхана Калоева. Старт всероссийской экологической акции «Зеленая весна» одним из первых в регионе задает глава Ингушетии Юнусбек Евкуров. Руководитель субъекта посадил сливу. В беседе с молодежью он отметил, что подобные субботники нужно проводить регулярно. Они положительно влияют на формирование экологической этики среди взрослого и подрастающего поколения и изменение взглядов на современные проблемы с экологией. Это не просто акция, а проявление любви к своему дому, улице, республике и к родной земле. Nam teh condition rem hamaj munel de genç daya dayu genç hadi doka han так онкологии вы ал кадр лазер акуз дуа зерги экология есть лазер дуа а первый экология цанер молодая зеленое насаждение ашамды хидика холта дерк хамдика холу. Субботник проходит на всей территории республики. К масштабной акции с самого утра присоединились и сотрудники администрации городов, ЖКХ и просто местные жители. В Карабулаке фронт работы проходит возле реки Сунжи. Кучи мусора, оставленного здесь самими жителями, отдыхающими, появляются буквально каждый день. Это бутылки, пластиковая посуда и остатки еды. Представители общественного совета, вооружившись пакетами для мусора и перчатками, очищают прилегающую территорию от грязи и мусора. Предприятия, все организации, конечно, с удовольствием мы выходим на эти мероприятия. И очень часто субботники устраиваем, и каждый по своим территориям. Сегодня вышли полностью и речку почистить, и по улицам разбили ребят. Надо чистоту соблюдать, тем более вот речка, да, ребята здесь купаются, и территории, хацани есть, санлоти есть. Самый маленький участник субботника Умар Гайсанов, несмотря на свою занятость, а он занимается 3 видами спорта, боксом, плаванием и дзюдо, пропустить такое богоугодное дело не мог. Пришел вместе со своим отцом. У мальчика уже с раннего детства, в отличие от некоторых взрослых, есть осознание того, что мусорить никак нельзя. К тем, кто отдыхает и приезжает на шашлыки, я бы им сказал, ну, что если вы там, например, пили какие-то напитки и все другое, лучше забирайте, или если урна, только бросайте урну, но не надо бросать это все на природу, потому что наша природа загрязняется и все получается очень некрасиво. Несколько десятков мешков мусора за считанные часы участников субботника удивило молчаливое равнодушие самих жителей. Многие из них просто наблюдают за тем, кто, как и куда выкидывают отходы, и ничего при этом не делают для сохранения благоприятной санитарной ситуации. Люди за собой после посиделок или же после пикников на природе, то, что люди оставляют за собой стеклотару или же другую тару, это очень, конечно, неэтично. Это очень неправильно. Хотелось бы тоже обратиться к тем людям, которые посещают наш город, и к тем горожанам, которые приезжают на русло реки или порыбачить, или же просто посидеть на природе. Хотелось бы обратиться, чтобы вели себя более культурно. Несмотря на загруженный график, в стороне не остались и работники национальной телерадиокомпании. Журналисты приводят в порядок прилегающую территорию. Пока девушки подметают, мужская половина вскопала и разрыхлила почву у деревьев. Сегодня очень хорошая погода, и мы решили скопать деревья, навести порядок, красоту именно там, где мы работаем, ну, чтобы было красиво и
даже если гости приедут, чтобы они видели, как мы ухаживаем за своей территорией. Айна Гитагазова сменила на один день свой микрофон на веник. С самого утра, вооружившись метлой, певица и по совместительству шеф-редактор редакции тематических программ метет двор одной телерадиокомпании и на собственном примере показывает, что облагораживает не только умственный, но и физический труд. И эти благородные порывы нужно ценить и уважать. У нас молодая республика, и нам нужно самим брать в руки свою территорию, свою землю, ту землю, которую мы восхваляем, любим, мы патриоты, все мы знаем. Беречь и сохранять порядок – негласное правило после любой уборки. Только редко какой житель готов ему следовать. Как отмечают богословы, чистота – половина веры, и соблюдать ее обязан каждый мусульманин. Субботник, хадя бог хабя, белч далыцс, шуаж лилч бонаха, шуаж техерцан улареш цахалч. Аняалч, хайндак дихач, гали иза, акурк аакоси, хайндак дихач, купурк аакоси, хайндак дихач, кайо кулёх, боля хама аакуси, цудерик хам кегду, цухаму, толходу ишчу дуахцу, тахлахч до сурта ишчул. Азбанду уже бусупса газен, тахн албна, хадут шлахт, змаладу, междики, вашк малкиташ, мягкий. А динин чурлахт амал кусчу, хама хайкашчу тос аяхч. Табусупса газ иди ежду хамаларда, шивал везерги, шицы кашчу ачвах вежворги, Несанкционированные свалки, загрязненные реки, бытовой, строительный и биологический мусор. Всего этого в регионе можно было бы и избежать. Регулярные экологические рейды – это замечательно. Но вот бы еще и нам, обычным жителям, научиться ценить собственное комфортное пространство и окружающую среду. Зелимхан Калоев, Светлана Томова, Дана Плиева, Новости 24. В республике проходят региональные дискуссии «Единая Россия. Направление 2026», в ходе которых на обсуждение выносятся наиболее актуальные проблемы населения и предложения по их незамедлительному решению. Индира Манкиева с подробностями. Здравоохранение, образование, городская среда. В рамках региональных дискуссий в Сунже были организованы 3 площадки, где поднимались наиболее острые социальные проблемы. Первая площадка – здоровье и экология, образование. Здесь развернулся диспут на тему наличия у молодых людей справки, свидетельствующей о том, что они не являются носителями СПИДа или ВИЧ-инфекции. Прозвучала идея о предоставлении до вступления в брак сторонами молодоженов официального документа, подтверждающего, что будущий муж и жена здоровы. Если молодые люди будут знать, что вот в день бракосочетания им этими документами придется все-таки обнародовать их и обменяться, может быть, для молодежи, и даже не может быть, а, наверное, это будет лишний раз стимул вести здоровый образ жизни. И мы, может быть, не столкнемся с теми вопросами, там, допустим, той же аптечной наркомании и так далее, которые сейчас очень злободневно, остро стоит среди нашей молодежи. Оратором на этой площадке выступает член партии Марьям Амриева. Касаемо здравоохранения, президентом страны было отмечено, что в сельских поселениях с населением от 100 до 2000 человек необходимо создавать фельдшерско-акушерские пункты. С численностью от 100 до 2000 человек в течение 18-20 годов должны быть созданы фельдшерско-акушерские пункты и врачебные амбулатории. А для населенных пунктов, где проживает менее 100 человек, нужно организовать мобильные медицинские комплексы. Вот, я думаю, что здесь есть нам чем похвастаться. Вторая площадка – городская среда и социальная сфера. Здесь президент в своем выступлении отметил, что государство одобряет идеи населения, которые позволят сохранить городам самобытность, но в то же время раскрыть свой потенциал. Именно в рамках первой очереди программы «Городская среда» с учетом мнения жителей в республике, да и в стране в целом проведена за прошедший год колоссальная работа по благоустройству малых городов. Сегодня здесь прозвучали идеи и предложения для второй очереди программы. От фестиваля, если до Энгельса проложить 1,5 километра асфальта, или даже, может быть, меньше, то люди уже для того, чтобы добраться до рынка, будут уже ездить не по рабочей, а будут выбирать и это направление. Что обсуждали, я не дал ответ, это не мои полномочия, сказал, что мы обсудим. Мы решим, как лучше это сделать. Или это будет Восточный Иртыш, или это будет новый населенный пункт, это опять важное решение. Или же это будет уже город Сунжа. Принимаем.
Достойная жизнь и обновление состава партии единороссов, доходы граждан, занятость, профподготовка и производительность труда. В основе всего лежит сбережение народа России, благополучие граждан. Именно здесь нужно совершить прорыв. На этом основана работа третьей дискуссионной площадки. Одна из главных задач на ближайшие десятилетия – снижение уровня бедности. Так, как отметили участники обсуждения, нужно отдать предпочтение поддержке малого и среднего предпринимательства. Почему у нас крупное производство разрабатывается, создается крупное производство там, где не было никаких этому предпосылок и нет гарантий спроса? Вместо того, чтобы вложить деньги в уже реально работающее производство небольшое и помочь этому человеку раскрутить и создать свой бизнес. У нас, конечно, инициативных людей много. Я сам в этой сфере работал уже 20 лет. Возглавляю ассоциацию предпринимателей. Очень хорошо знаю эту тему. Одна из причин, которая не дает людям развиваться, это, конечно, отсутствие денег. Кредиты, мы знаем, это драконовские проценты, это малые сроки. Работа дискуссионных площадок ведется на основе послания президента страны. Владимир Путин определил вектор развития. Теперь осталось разобраться, какие конкретно задачи нужно решить в первую очередь, чтобы добиться реализации послания главы государства. Секретарь регионального отделения партии, обойдя все площадки, отметил, что партийные институты будут содействовать в осуществлении всех озвученных предложений. И также подчеркнул, что именно обновление партии и именно молодые и активные смогут внести весь этот процесс весомо вклад. Сегодня дискуссионная площадка называется «Единая Россия. Направление 2026». Это имеется в виду выборы депутатов уже 9-го созыва Государственной Думы. Сегодня говоря, для нас, я сказал бы, что «Единая Россия. Направление 2018». 2019 у нас выборы органов местного управления, 2021 это уже выборы депутатов Государственной Думы и выборы депутатов Народного собрания Республики Ингушетия, 2024 уже выборы президента Российской Федерации, ну и, конечно, 2026, то, что говорили, выборы депутатов Государственной Думы, то, что 9-го созыва. То есть мы не на год, на два население сегодня организовать, а на десятилетие вперед. И для этого мы должны работать с населением, знать запрос сегодняшнего общества и, конечно же, отвечать на те вызовы, которые сегодня стоят перед партией «Единая Россия» и в целом перед властью. Сейчас по всей стране проходит муниципальный этап региональных дискуссий. Руководители муниципальных отделений Назрановского района, Магаса и Джейраха собрались в Икажево. Здесь большое внимание уделили вопросу онкологии и экологии. Повестка та же. Ну а 24 апреля состоятся уже дискуссии республиканского масштаба, где будут озвучены все собранные предложения, которые после вынесут на всероссийское обсуждение. Индира Манкиева, Адам Далаков, Новости 24. Сегодня в сельском поселении Бейни Джейрахского района стартовал второй этап Кубка России по скайранингу в дисциплине «Вертикальный километр». В нем приняли участие около сотни спортсменов со всей страны. Участникам этапа Кубка России предстоит пройти дистанцию общей протяженностью 2200 метров. Здесь же сразу провели чемпионат по скайранингу Ингушетии. Это более легкая трасса. Специально для начинающих провели краткий инструктаж по скоростному восхождению. Репортаж Микаила Тангиева. Среди живописных пейзажей горной Ингушетии близ маленького села Бейни расположилась стартовая зона для участников второго этапа Кубка России по скайранингу. Здесь все готово к началу открытия чемпионата. И одним из первых приветственное слово взял министр по физической культуре и спорту республики Дауд Алхазуров. Хочу пожелать всем, чтобы все участники достигли этого вершины. Главное для нас, чтобы все обошлось без травм. Желаю всем удачи. Спасибо. На торжественном открытии также присутствует и глава администрации Джейрахского района Ахмед Ильянов. Хочу от себя, от всех жителей района вас поприветствовать, пожелать вам удачи, пусть победит, как говорят, сильнейший, и чтобы все закончилось без травм, без ущерба для вас всех. Удачи вам всем. На чемпионате по скайранингу участвуют команды из 11 субъектов России. Все они планируют совершить восхождение на вершину знаменитой Соловой горы. Многократный победитель и призер чемпионата страны по скайранингу Виталий Шкель приехал в Ингушетию из Кабардино-Балкарии. Уже более 10 лет он лазит по горам и считает это дело своим призванием. Основное, конечно, это бег в горах. То есть нравятся циклические виды спорта, а скайранинг дает эту возможность тренироваться и соревноваться в горах.
Казалось бы, скайранинг – это экстремальный вид спорта, и на пути к вершине спортсменов ждет множество препятствий с риском для жизни. Но здесь, наравне с мужчинами, к восхождению смело готовится и представительницы прекрасного пола. Регина Каюмова впервые приехала сюда из Республики Башкортостан. Она всего 2 года занимается скайранингом и твердо уверена в своих силах. Он очень полезен для здоровья в первую очередь, потому что это такая многофункциональная подготовка, то есть тут мы и над нашей сердечно-сосудистой системой работаем, в то же время и сами мышцы, то есть мышцы, связки, все вместе. Ну и в целом это очень здорово, красиво, особенно вот возможность путешествовать, такие регионы видеть. Идут последние приготовления участников. Нужно в последний раз разогреться перед стартом. И вот спустя пару минут дается команда к началу. Внимание! Участникам этапа Кубка России предстоит пройти дистанцию общей протяженностью 2200 метров и взбираться по склону горы в 60 градусов. Главный судья соревнований Александр Пятницын отметил, что эта трасса является одной из самых лучших в России, так как максимально хорошо соответствует дисциплине вертикальный километр. Сама трасса серьезная. Вы представьте, километр и 2,200. Это практически 45 градусов средняя крутизна. Но есть участки 60 градусов именно травянистого склона. Сейчас он, как вы видите, покрыт снегом. Вот. Есть участки скальные. Там провешены даже перильная веревка. Необходимо владение альпинистской техникой, передвижением по перилам, по скалам. Вот поэтому туда допускаются только спортсмены высокой квалификации. Спустя время к старту готовятся участники республиканского чемпионата по скайранингу. Для них приготовили более легкую трассу, но уже протяженностью более 4000 метров. В составе ингушских команд много начинающих спортсменов. Специально для них звучит краткий инструктаж по скоростному восхождению. Ускоряться стоит только после перевала уже наверх, если вы почувствуете весь силы. Сейчас экономьте. Особенно первые 15 минут, вы, я смотрю, не сильно разминались. Вот первые 15 минут ни в коем случае не рвать. Муса Бариев уже в 6-й раз готовится покорить Столовую гору. В прошлом году он занял 1-е место и сегодня готовится повторить свой успех. Поддержать наших спортсменов приехал ветеран спорта 86-летний Весенгерей Барханоев. Несмотря на преклонный возраст, он 2 раза самостоятельно поднимался на Столовую гору. Я пожелал бы участникам хороших результатов. Я так посмотрел старт, молодежь, значит, уже начала заниматься, чтобы у них хороший старт был, чтобы они занимались, значит, не прекращали тренировки. В любом виде спорта нужно круглый год заниматься. Только так приходит успех. Скайранинг – это относительно новый вид спорта для республики. В прошлом году здесь уже проходило открытое первенство России. Тогда это был пробный чемпионат. По его результатам было решено провести 2-й этап Кубка России в Ингушетии. В прошлом году, когда мы делали пробный первенство республики, то большинство своем участников были только Жиравского района. Они привыкли здесь лазить по своим горам. Для них это как бы не новое. А в этом году уже со всей республики каждый район, город представил своих участников, по 5 участников. Уже завтра стартует 2-й день Кубка России по скайранингу. А победители и призеры этого высотного забега получат соответствующие награды. К тому же, спустившись вниз, они смогут хорошо согреться, ведь на склоне горы их ожидает горячий бульон с мясом. Микаил Тангиев, Марбек Миржоев, Новости 24. Приятная новость для туристов. В Джирахском районе Горной Ингушетии открылся новый туристический маршрут под названием «Эко-Чужинский водопад». Расположен он в Васиновском ущелье на 14-м километре трассы, если ехать через сельские поселения Мужичи, Алхасты и Алкун. В Васиновском ущелье Комитетом по туризму республики установлена табличка с картой и описанием маршрута. Перейдя по пешеходному мосту через реку, нужно следовать дальше по указателям на деревьях. Водопад высотой в 37 и шириной в 7 метров расположен в Хамхинском Нагорье, буквально в 20 минутах ходьбы от трассы. Стоит отметить, что на территории нашей республики действует более 20 туристических маршрутов, и Эко-Чужинский водопад, несомненно, станет излюбленным местом для туристов. Сегодня по всей стране писали тест по истории Великой Отечественной войны. Инициаторы проведения молодежный парламент при Госдуме Федерального собрания страны. Ингушетия тоже уже во 2-й раз присоединилась к международной образовательной акции. В регионе для желающих пройти тест открыли 3 площадки на базе общеобразовательных учреждений. Одна из них расположилась на Зрановской гимназии. Хади Добриева расскажет. В случае, если в вопросе будут отметки на более чем одном варианте ответа, такой ответ считается неверным.
Также ответ будет признан неверным, если не проставлены отметки ни на одном из вариантов ответа. Перед началом тестирования непосредственный инструктаж. Чтобы ответить на 30 вопросов, участникам дается ровно полчаса. Стартует акция с напутственных слов зампреда Госдумы Федерального собрания страны Петра Толстого. Смело заполняйте и сделайте правильные выводы из того результата, который получится. Я вам всем желаю удачи. Правила ясны, бланки розданы. Следующие 30 минут в зале полная тишина. Оборонительные и наступательные операции, партизанские отряды и жизнь в тылу. И это не весь перечень военных событий, отраженных в заданиях. Быстрее всех справляются школьники, в их числе и Фериде Харсиева. Задания старшеклассницы не показались трудными. И хотя ей не придется сдавать ЕГЭ по истории, тем не менее этот предмет возглавляет ее личный список любимых школьных дисциплин. Эти вопросы знакомы, но я историю как ЕГЭ не сдаю. Но несмотря на это, история является моим хобби, я увлекаюсь историей. И поэтому особой сложности вопросы для меня не являются. Участвуют в акции все желающие. За школьной скамьей не только гимназисты и воспитанники кадетского корпуса. Традиционные места отличников за первой партой заняли депутат регионального парламента и известный ингушский исполнитель. И если Амирхану Талдиеву над заданиями не пришлось долго ломать голову, то для Рахмана Бекова вопросы оказались не самыми простыми. Все эти вопросы, ответы на них есть в этих художественных фильмах, которые мы и раньше смотрели, и сейчас любим, когда время есть посмотреть. Ну, думаю, младшему поколению тоже будет интересно проверить свои знания. Я думаю, в школе наши преподаватели их этому хорошо учат. Это наше сердце, это наше все, это наша история. Я и горжусь тем, что я принял участие в таком мероприятии сердечном. Все-таки это несет за собой огромное прошлое, настоящее и будущее. Для кого-то тестирование главным образом возможность окунуться в школьные воспоминания, а для других проверить, в каких вопросах знания все-таки стоит подтянуть. Все мелочи знать невозможно, так как история, она великая. Вот эти операции, которые там, военные операции, которые принимались, я всех этих не знал, где они проходили. И вот была одна женщина, там говорилось, и поскольку она была летчицей, я ее вообще не знал, но я пойду домой, уже буду знакомиться. Тестирование, как и во всей стране, одновременно стартовало в 3 региональных школах. В историю Великой Отечественной на этих площадках погрузились 150 участников. Международная акция, приуроченная ко Дню Победы под эгидой Молодежного парламента России, проходит 3-й год подряд. Региональный координатор проекта – активисты Республиканского молодежного парламента. На территории Республики Ингушетия проходит 2-й год. В прошлом году данная акция проводилась на базе одной площадки в городе Сунжа. А в этом году мы решили расширить свои кругозоры, как говорится, привлечь большую аудиторию. В данный момент данный тест ведется в гимназии сельского поселения Али-Юрт и в 9-й школе Гамурзийского муниципального округа. Еще один нюанс. Тестирование анонимное. Подписывать работы нет необходимости. В индивидуальных карточках участники указывают только пол и возраст. Результаты станут известны уже во вторник. Их опубликуют на сайте КДГР РФ. Каждый день горжусь Россией. Хади Добрева, Магомед Урусханов, Новости 24. Прием заявок на хадж 2018 для России заканчивается строго 10 июня. После этой даты набор паломников производиться не будет. Это требование Саудовской Аравии к российской стороне, которое было озвучено на совещании в посольстве Саудовской Аравии в Москве с участием компаний-операторов и председателя комитета по хаджу Ингушетии. Еще одно требование, которое выдвигает саудовская сторона – введение с этого года электронных виз для паломников. Это необходимо для сокращения времени прохождения таможенной проверки, которая связана с временными ограничениями нахождения воздушных судов в аэропортах Саудовской Аравии. На сегодняшний день, как отметили в комитете по хаджу, заявки на осуществление паломничества подали около 300 жителей Ингушетии при выделенной на республику квоте в размере 1400 паломников. Для совершения хаджа будут организованы прямые чартерные рейсы из аэропорта Магас в аэропорт Медины. Такая договоренность уже достигнута с авиакомпанией «Ютейр». По оценкам Министерства хаджа Королевства Саудовская Аравия, по итогам хадж-компаний последних нескольких лет хадж-миссия России признавалась одной из лучших.
Сегодня на стадионе имени Рашида Аушева прошел очередной матч ПФЛ зоны Юг. Назрановский «Ангушт» принимал Махачкалинский «Анжи-2». На первой же минуте гости сумели открыть счет. До перерыва счет на табло больше не менялся. После 15-й паузы, на 52-й минуте «Ангушт» сумел сравнять счет. До конца матча команды обменялись еще по одному забитому голу. «Ангушт» с 28 набранными очками располагается на 12-м месте турнирной таблицы. Следующая игра против «Спартака» из Владикавказа. 25 апреля, стадион имени Рашида Аушева. Болеем за наших. Ну и еще одна новость из мира спорта. Наши земляки Хасбулат и Бимбулат Базоркины, являющиеся тренерами олимпийской сборной Польши по греко-римской борьбе, приехали в Ингушетию. Причем с целой командой борцов. Пройти подготовку в одном из северокавказских регионов в преддверии чемпионата Европы по борьбе, который пройдет в Дагестане, для них очень важно. Подробнее о том, где тренировались спортсмены и что нового узнали местные борцы от гостей, в материале Тамерлана Хамхоева. У нас 10-15 минут разминка, короткая, темповая, не 20. После этого 3 по 6 стойки. Совершенствоваться будем. Главный тренер олимпийской национальной сборной Польши по греко-римской борьбе Хасбулат Базоркин дает небольшие наставления перед тем, как начать тренировку. Здесь и те, кто понимает ингушский, и те, кто говорит по-польски. Но языкового барьера в спорте обычно не бывает, поэтому тренировка начинается в штатном режиме с легкой пробежки. В зале спортклуба «Ади Ахмат» сегодня многолюдно. Причина тому – приезд высокопоставленных гостей из мира спорта. Совсем скоро стартует чемпионат Европы по вольной классической и греко-римской борьбе, в котором примет участие и польская сборная. Пройти акклиматизацию – вот задача, которую поставили перед собой спортсмены и тренерский штаб. Но сейчас тренировки такой у меня будет спокойно, надо вес спокойно сгонять. Сейчас такой тренировки чуть-чуть пуш-пуш и так все. Каждый соперник есть очень тяжелый. Я думаю, я хочу все схватки хорошо сделать. Но посмотри, как будет. Я сейчас подготовку сделаю пред чемпионатом Европы. Но я думаю, будет очень хорошо. Тут очень хорошая база, очень хороший хотель, очень хорошее кушание. Я думаю, все будет хорошо. Вместе с польскими спортсменами на тренировке и воспитанники клуба «Ади Ахмат». Для них это уникальный шанс получить хороший опыт от ведущих тренеров по борьбе, равно как и для самих участников предстоящего чемпионата. Тренируются не в полную силу, чтобы не получить травму накануне соревнований. Это заключительный сбор, называется «Подводка». Последний сбор, он короткий, 10-дневный. Привезли всех первых номеров сборной Польши. Прошли этапы подготовки, базовые, промежуточные, много отработали. Прошли командные чемпионаты у нас, международные соревнования страны Польши чемпионат был. Вот, отобрали мы по критерию отбора по набранным очкам состав, привезли сюда. Подумали и решили так, чтобы люди прошли во время сбора акклиматизацию и уже были готовы здесь. Люди, которые будут приезжать сразу в Дагестан, им надо будет проходить акклиматизацию. А у нас уже 10 дней мы пройдем эту акклиматизацию. Поэтому я думаю, нашим спортсменам, нашим ребятам, которых мы привезли, будет легче выступать. И уже форма будет подогнана под нужную кондицию. Тадеуш Михалик в Ингушетии, да и на Кавказе впервые, хотя опыт выступления против атлетов из этого региона у него имеется. В скором времени ему предоставится возможность показать себя во всей красе, а пока призер Кубка Европы проходит подготовку вместе с другими спортсменами. А подготовка моя с нашим тренером очень хорошо. Хорошо тренировали все. Сейчас много часов. Тут приехали. Тоже тут хорошее место Ингушетия. Очень хорошо. Кушание, хороший зал, есть где тренировать. В числе спортсменов, готовящихся к предстоящему чемпионату в Дагестане, и Эдгар Бабаян. Перебравшись не так давно из Армении в Польшу, он стал первым номером в сборной страны. Сейчас целый мир, да, есть, скажем, чемпионат Европы. Там нет такого страны, чтобы сказать, это слабый или что. Сейчас все почти равные. Кто психично хороший, кто чуть-чуть лучше подготовился, тот и выиграет. Если судьи, конечно, не будут помогать. В процессе тренировок борцы проводят как разминочные упражнения, так и небольшие спарринги. Сначала в стойке, затем в партере объясняет все доходчиво и следит за выполнением того или иного элемента тренерский штаб. Хорошие приемы есть, которые надо делать, которые нужно учиться делать.
Когда мы работаем на технику, это не значит, что я хочу провести прием, а он упирается. У нас получается борьба. Он мне не дает ничего делать, я ничего не делаю. Какой смысл? Никакого смысла. Сейчас делаем вертушки, кочережки, за руку, голову, комбинации. Смотрите сюда, разные варианты заходим, да? Впереди у этих ребят еще есть время, чтобы пройти подготовительный этап и подойти к старту чемпионата Европы в своей лучшей форме. Тамерлан Хамхоев, Исмаил Гатагажев, Новости 24. Следите за новостями на канале Ингушетия и до встречи в эфире.